Короче, мы с братьями сделали тут, огромный костер. Теперь он всех палит, огромный. Всех палит. Все вообще. Минус 50, наверное. Вообще такой горячий. Вообще такой горячий. Вообще такой огромный. Это пустыня Захара, наверное. Такой огромный вообще. Да, это моя полка. Мы туда просто кучу сухих дров положили, и теперь он вообще так горит просто. Офигеть.